Друзья, это Нива 2024 года, и у Нивы есть небольшой косячок, скрип стекла, когда мы опускаем, иногда мерзко скрипит. Вот и у меня заскрипело, сейчас покажу. Ну, согласитесь, мерзко, неприятно. И мы сейчас попробуем с этим что-то сделать. Друзья, что с этим можно сделать? Берем просто смазку любую, но взял подороже, чтобы подольше хватило, и проливаем вообще весь проем. Сейчас прям при вас открываем смазку и будем туда заливать, просто даже не боясь. Ниву смазкой не испортишь, ничего вы с ней не сделаете плохого. И просто проливаем вообще до упора туда. Сейчас все залью и посмотрим, поможет или нет. Ну и все, починил. Никакого скрипа, и стекло еще поднимается, опускается очень быстро, мгновенно, без скрипов.